Друзья, всем привет, хотел показать вам Пэкса. Он сегодня с утра гуляет на улице, а у нас на улице дождик идет. Пэкс, ты нагулялся? Давай заходи. Что, я жди, куда пошел? Ты грязный, как собака. Смотри, какой ты грязный. Что это такое? Весь мокрый, грязный, так купаться. Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Иди сюда. Пэк свой пошел, иди сюда. Сидеть. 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 Сейчас я тебя буду купать. Ну ты тяжелый, блядь. Сколько ж ты килограмм уже весишь, Пэкс? Или я слабый уже? Капец. Сейчас купаться и все. И больше гулять не идем. Так. Значит, сейчас я колонку открою. Водичку включим. Водичку включим. Шампунькой я сейчас буду тебя купать. Шампунькой. Вот такой шампунькой. Да? Понюхай, какая шампунька. Тебе не нравится? Абрикоса. Абрикоса. Что, горячая, что ли? Да нет, теплая водичка. Водичка теплая. 39 градусов хоть. 39. Самое то. Сейчас я тебя намочу. Ой, сколько грязи. Ай, ты свинтус. Свинтус. Смотри-ка. Где шлялся? Как маленький ребенок. Ты как маленький ребенок, кстати. Везде грязь найдет. Она уже позасыхала у тебя там. Грязь позасыхала. Ну. Вчера я тебя еще тряпочкой вытирал. Сегодня уже тряпочкой не прокатит. Купать надо тебя полностью. Значит, вся грязь у меня на кровати будет. Кровати, на полу. Все, нагулялся, хватит. Теперь дома будешь сидеть. Попку помоем. Расставь ножки. Давай, писюшку помоем. Писюшку, да, писюшку. Вся писюшка грязная. Ну что ж такое? Вот кто-то грязит себя. Это просто нечто. Это просто нечто. Только песка. Ай, стоит, балдеет. Стоит, балдеет, да, Пэкс? Балдеешь, давай снимем ошейник тебе. И полностью тебя искупаю без ошейника сейчас. С головкой искупаю тебя. Да. Ну-ка, вот так вот, повернись сюда. Сюда повернись, Пэкс. Я тебе сказал, вот так вот, нет, вот так вот стой. Повернись. Вот так, стой. Стой вот так вот. Стой. Вот так, стой. Стой, сказал. Смотри, там подмышками у тебя еще грязь. Подмышками. Вот стой, стой.
над ванной стой, вот так вот, стой, сказал. Так, закрой глазки, глазки закрой, закрой глазки. Давай, не кочевряжься, стой. Стой, вот так вот, стой. Давай, ушки помой, ушки. Просто мордочку, водичкой чуть-чуть, стой. Ай, вот так вот, да, все. Не буду, все. Молодец, мордочка. Ай, тебе, да. Ай, тебе, болячки будут все. Всегда они типа выпадают, эти болячки. Стой. Горячий, давай чуть похолоднее еще, 42 градуса. Прохладнее сделаем. Так, шампунька. Шампунька. Чистенький, пахнуть будешь. Хвост. Ай, попка. Стой. Давай еще. Животик, ножки, и помоем ножки, да, писюшку помоем, вот так вот. Лапки, смотри, сколько грязи у тебя течет там. Смотри, сколько грязи. Засранец, свин. Сам ты гулять не умеешь. Чистым никогда не будешь. Обязательно выбьешься. Так, шею помоем. Грудку. Давай, грудку. Вот так вот, да. Что, нравится? Балдеешь? Балдёжно. Да. Балдёжно. На тебе, повернись сюда. Вот так, повернись. Так, стой. Стой там. Мы будем смывать шампунь. Сейчас шампунь смывать будем. Стой, вот так вот, стой. Стой так. Водичка 39 градусов. Нормально, то есть. Тепленькая, хорошая. Не горячая, не холодная. Я не буду тереть на голову, не буду. Я вот так рукой вытру. Стой. Переживаю. Чё, ты ж сам-то помнишь, нырял. Это, в шипсне, в речке, в мордочку нырял. На море купался. Ничего страшного, ты ж любишь водичку. Ты ж любишь.
Морда. Чистая теперь, да? С тебя грязь стекает. Да, ты зайка мой. Зайка, да? Сейчас будешь меня об ковер вытираться. Об ковер вытираться будешь. Смотри-ка, сколько грязи у тебя все равно еще с тебя. Сыпется и сыпется. От тебя отвалилось, я что-то. Боже, болячка что ли какая-то отпала? Я все схватки болячку вспомнил. Откисла болячка. Ну, когда у тебя от морды болячки пооткисают здесь. Покусанный ты мой. Покусанный. Вот они уже отходят потихоньку. Вот они раскисли. Сейчас мы будем тебя ковырять. Да? Да. Отмочу их туда. Идет, откисает, да, откисает. Ай, мой тебя батя. Ай, мой хороший. Тепло, прям хорошо, да? Так ты уже пахнешь хорошо. Теперь-то ты будешь чистый. Я теперь тебя не выпущу сегодня на улицу. Нет, все. Будешь дома сидеть. Только под моим присмотром подписать эти дома. И все. Я ж тебя купать не буду несколько раз в день. Сам ты не умеешь купаться. Да. Хвост нахуй помыть, хвост. Поднимай, поднимай, да. Вот так, да. Все, все, да? Что там мордочка у нас? Подожди, еще, давай прогреем. Мордочка. Так.
валяется. Сейчас мы откиснусь, мы их подковырнем, и все. Ковырнем, да, ковырнем. Давай другую сторону. Другую сторону. Да, греем. Греем, греем, да. Греем. Греем. Вот так, стой, стой, сейчас мы согреем. Откиснут. Вот, молодец, молодец. Стой, стой, стой. Молодец. Все, прогрели. Прогрели. Все, стой, сейчас я тебя вытирать буду. Ой, воды пусть. Фух. Что тут за воды налили? Кто это? Ты налил воды здесь, нет? Кто здесь воды налил? Так, теперь полотенчик. Ай. Вот так вот. Сейчас мы вытрем Бексика, вытрем мордочку, давай мордочку. Вот так. Да, давай другую. Вот так. Ушки. Грудку. Грудку. Вот так вот. Впитываем влагу. Замшей. Замша хорошо влагу впитывает. Искусственная замша. Автомобильная. Специально покупал для Пекса. Да. Все равно насухо не вытрешь, но хотя бы основную воду. Так, лапки, лапки давай. Хвост, дай хвост. А так. Все, вылазь. Все. Ушел. Ушел. Засранец. Он пошел. Ай, все, трусится. Ну все, капец, да? Капец всему. Капец всему. Мы тут вот акулы купил сегодня. Даша, и давно обещал эту игрушку, она меня просила, отвезу ей как раз эту игрушку, да, мы уже скоро на днях поедем Митсубан отгонять генеральному директору, и зайдем домой, оставим Даше эту игрушку, и Пекса оставим там, он меня подождет, пока я машину отгоняю, да, а потом приедет за ним. На окушке приедет, вернется на поезде домой, а потом поедет на Оке за Пексом. Да, да. Все вот так вот, вот так вот. Счастливый пес. Счастливый пес. Нагулялся, накупался. Ты морду чистишь. Жопа кверху. Я люблю, когда такой активный Пекс. Я люблю. А то он вчера лег у меня на диване. Такой спит целыми днями. Думаю, не заболел ли ты, Пексик? Нет, не заболел. Ему бывает скучно. Скулит, на улицу просится, выпустил на улицу. Вот он, результат на улице, сам гуляет. И на улице-то дождь, грязь. Результат какой, как свинтус весь как свинтус. Ни в машину посадить его, ничего. А сейчас вот чистенький, да, сейчас чистенький. Но хорошо, когда снег на улице. Тогда собака чистая. Эй, ты мне стол не сломай. А когда на улице грязь,
то капец, блин. Собакин весь грязный постоянно. От него грязь везде. Поэтому снег все-таки лучше. Мы скоро поедем в снежную Россию. Ой, я мокрый теперь. Ну, это рабочие штаны. Чистые, ничего страшного. Ну, вот так вот мы и живем. Вот так вот мы и живем. Морда. Да, что там? Что такое? Что такое? Дай болячки поковыряю. Вот ты уже, видишь, там разодрал уже эти болячки об ковер. Ты их уже сам сдираешь, да? Вот они у тебя кровит немножко. Стой. Вот там вот у тебя их, вон, смотри. Смотри, сколько. Стой, стой. Вот тебя покусала та сучка, да? Теперь ты страдаешь. Вот нужно оно было тебе. Вот они, болячки, вместе с шерстью выходят. Вот они выходят. Сейчас я тебе буду... Сейчас я тебе буду... Друзья, ставим лайки, пишем комментарии. Ну, пожалуй, все. Всем пока.